Всем привет! У нас тут вон маленькая косуля. Да, мы продолжаем читать нашу 5-ю книгу. Да, настоящая косуля. Пока-пока. Сейчас еще Янчик к нам скоро придет. Ну все, Элен, ложись, укрывайся. Читаем мы 5-ю книгу Гарри Поттер и Орден Феникса. Ставьте лайки, кому не жалко. 1 лайк нам ваш очень сильно поможет. Когда вас будет много, у нас будет много лайков. Да, и много денег. Ну, хотя бы лайков для начала. Так, начинаем читать главу 22. Больница Святого Мунга. От радости, что она восприняла его всерьез, Гарри мигом спрыгнул с постели, натянул халат и нацепил очки. «Уизли, вам тоже надо пойти», — сказала профессор МакГонагал. Мимо безмолвных Невилла, Дина и Симуса они вышли за ней из спальни, спустились по винтовой лестнице в гостиную, оттуда через портретную дверь вышли в освещенный луной коридор, полный дамы. Гарри боялся, что паника его в любую секунду может прорваться наружу, и ему хотелось бежать, звать Дамблдора. Мистер Уизли истекает кровью, а они степенно шагают по коридору. Что если эти зубы... Он старался не думать. Мои зубы ядовитые. Они прошли мимо миссис Норрис, которая обратила на них свои глаза лампой и тихо зашипела. Но профессор МакГонагал сказала «брысь», и кошка шмыгнула в темноту. Через несколько минут они остановились перед каменной горгульей, сторожившей вход в кабинет Дамблдора. «Летучая шипучка», — сказала профессор МакГонагал. Горгулья ожила и отскочила в сторону. Стены позади нее разошлись, открыв каменную лестницу, непривычно бегущую вверх, наподобие спирального эскалатора. Они встали на движущиеся ступени, стена за ними закрылась с глухим стуком, и лестница понесла их наверх, тугими кругами. И вот блестящая дубовая дверь с латунным молотком в виде грифона. Хотя было уже за полночь, за дверью слышался многоголосый гомон, как будто Дамблдор принимал не меньше дюжины гостей. Профессор МакГонагал трижды стукнула молотком грифоном, и голоса разом смолкли, словно их выключили. Дверь сама собой открылась, и следом за МакГонагал Гарри и Рон вошли в кабинет. В комнате царил полумрак. Непонятные серебряные приборы не жужжали и не пыхали дымом, как обычно, а стояли неподвижно и безмолвно. Портреты прежних директоров и директрис дремали в своих рамах. Спрятав голову под крыло, спала на своем шесте за дверью чудесная красно-золотая птица, большая как лебедь. «А это вы, профессор МакГонагал?» И Дамблдор сидел за письменным столом в кресле с высокой спинкой. Он наклонился вперед, и на него упал свет свечей, освещавших разложенные на столе документы. На нем был великолепно расшитый пурпурно-золотой халат, надетый поверх белоснежной ночной рубашки. Но выглядел Дамблдор нисколько не сонным. Пронзительный взгляд голубых глаз остановился на профессоре МакГонагал. «Профессор Дамблдор», — сказала она, — «у Поттера был кошмар. Он говорит...» «Это не кошмар», — перебил Гарри. Профессор МакГонагал обернулась к нему, нелегко нахмурясь. «Хорошо, Поттер, сами расскажите директору». Я правда спал», — сказал Гарри. При том, что он был в ужасе и отчаянно хотел все объяснить Дамблдору, его задело, что тот смотрит не на него, а на переплетенные пальцы своих рук. Но это был необычный сон, это было на самом деле. Я видел, как это произошло. Он глубоко вздохнул. Отец Рона, мистер Уизли. На него набросилась гигантская змея. Произнесенные слова как будто еще отдавались в комнате и звучали немного нелепо, даже смешно. Наступила пауза. Дамблдор откинулся в кресле и задумчиво смотрел в потолок. Бледный, потрясенный Рон переводил взгляд с Гарри на Дамблдора. «Как вы это увидели?» – спокойно спросил Дамблдор, по-прежнему не глядя на Гарри. «Не знаю», – сердито ответил он. «Не все ли равно? Но мысленно, что ли? Вы меня не поняли?» Все так же спокойно сказал Дамблдор. «Я спрашиваю, помните ли вы, откуда наблюдали за этим нападением? Стояли рядом с жертвой? Или видели сцену сверху?» Вопрос поразил Гарри. Он изумленно уставился на директора, как будто все уже знает. «Я был змеей, я видел ее глазами». Стало тихо, потом Дамблдор, глядя теперь на побелевшего Рона, резко спросил: «Артур серьезно ранен?» «Да, с силой», — произнес Гарри. «Почему они никак не раскачаются? Неужели непонятно, сколько крови потерял человек, если Бог ему прокусили такие длинные зубы? И почему Дамблдор не удостоит его взглядом?» Но Дамблдор встал с такой внезапностью, что Гарри вздрогнул. Директор обратился к одинокому
к одному из портретов, висевшему под самым потолком. «Эдвард», — властно произнес он, — «и вы, Дайлис». Волшебник с землистым лицом и короткой черной челкой, и его соседка, пожилая ведунья с длинными серебряными локонами, как будто бы крепко спавшие, мгновенно открыли глаза. «Вы слушали?» – спросил Дамблдор. Волшебник кивнул. Волшебница сказала: «Естественно». «Он рыжий, в очках», – сказал Дамблдор. «Эдвард, вам надо поднять тревогу, позаботьтесь, чтобы его нашли люди». Оба кивнули и боком ушли из своих рам, но не появилось на соседних портретах, как это обычно бывало в Хогвартсе, а просто исчезли. На одной картине остался только задник, черный занавес, а на другой – красивое кожаное кресло. Гарри заметил, что другие директора и директрисы, мирно дремавшие и похрапывавшие самым натуральным образом, нет-нет, да и поглядывали на него украдкой из полуопущенных век. Теперь стало ясно, кто здесь разговаривал перед их приходом. «Эдвард и Дайлис были самыми прославленными директорами Хогвартса», — сказал Дамблдор, стремительно пройдя мимо гостей к великолепной птице, спавшей возле двери. Настолько знаменитыми, что их портреты висят во многих важных учреждениях волшебников. Они свободно перемещаются между своими портретами, и поэтому могут сообщить нам, что происходит в других местах. «Но мистер Уизли мог бы быть где угодно», — сказал Гарри. «Садитесь, пожалуйста, все трое», — сказал Дамблдор, словно не слыша его. «Эдвард и Дайлис могут на несколько минут задержаться. Профессор МакГонагал, будьте любезны, вызовите стулья». Профессор МакГонагал вынула из кармана халата волшебную палочку и взмахнула ею. Из воздуха возникли 3 деревянных стула с прямыми спинками, совсем не такие, как уютные ситцевые кресла, которые наколдовал Дамблдор в министерстве, когда слушалось дело Гарри. Гарри сел и через плечо наблюдал за Дамблдором. Тот гладил пальцем фокуса по золотой хохлатой голове. Феникс сразу проснулся, поднял красную голову и блестящими темными глазами смотрел на Дамблдора. «Нам будет нужно предупреждение», – очень спокойно сказал Дамблдор птице. Вспышка пламени, и Феникс исчез. Дамблдор стремительно подошел к одному из тонких серебряных приборов, назначение которых Гарри до сих пор не знал, перенес его на стол, сел и легонько постучал по нему концом волшебной палочки. С ритмичным позвякиванием прибор ожил. Из серебряной трубочки наверху стали выходить маленькие клубы бледно-зеленого дыма. Директор внимательно вглядывался в дым, между бровей у него залегла глубокая морщина. Через несколько секунд дым пошел ровной струей. Она сгущалась и закручивалась в воздухе. И вот уже вылепливалась из нее змеиная голова с разинутой пастью. «Не подтверждение ли это моего рассказа?» – подумал Гарри и посмотрел на Дамблдора в надежде увидеть по его лицу, что это так. Но Дамблдор не поднимал головы. «Конечно, конечно», – бормотал он, по-прежнему наблюдая за дымом без малейшего удивления. Но сущности разделены. Вопрос прозвучал для Гарри загадкой. Между тем дымная змея медленно превратилась в 2 змеи. Обе сворачивались и извивались в полутьме. С видом мрачного удовлетворения Дамблдор слегка постучал по прибору палочкой. Позвякивание замедлилось и стихло. Дымные змеи побелели, расплылись в воздухе и пропали. Дамблдор перенес аппарат обратно на узенький столик. Гарри увидел, что многие прежние директора на портретах проводили его глазами, но заметив, что Гарри смотрит на них, тут же прикинулись спящими. Гарри хотел спросить, для чего предназначен странный серебряный прибор, но в это время справа под потолком раздался крик. Волшебник по имени Эдвард, слегка запыхавшийся, снова появился в своей раме. «Дамблдор, какие новости?» – сразу откликнулся тот. «Я кричал, пока кто-то не прибежал», – сообщил волшебник, вытирая мокрый лоб, висевший сзади занавес. «Сказал, что слышал внизу какое-то движение. Они не сразу мне поверили, но спустились посмотреть. Вы знаете, внизу наблюдать некому. Портретов там нет. Короче говоря, через несколько минут его принесли. Вид неважный, весь в крови. Когда они ушли, я перебежал в портрет Эльфриды Крент, чтобы разглядеть получше». «Хорошо», — сказал Дамблдор. А Рон в это время судорожно приподнялся. «Значит, Дайлис увидит, когда его доставят». Через минуту на своем портрете появилась волшебница с серебряными локонами. Она села в кресло, откашлялась и сказала: «Да, его доставили в больницу Святого Мунга. Пронесли мимо моего портрета. Выглядит плохо». «Благодарю вас», — сказал Дамблдор. Он повернулся к МакГонагал. «Минерва, надо разбудить остальных детей Уизли». «Конечно». Профессор МакГонагал встала и быстро пошла к двери.
Гарри скосился на Рона, на лице у того застыл ужас. «Дамблдор, как быть с Молли?» Задержавшись у двери, спросила МакГонагал. «Этим займется Фоукс, когда проверит, нет ли поблизости незваных гостей. Но, возможно, она уже знает, благодаря этим превосходным часам». Гарри понял, что речь идет о ее часах, показывавших не время, а местонахождение и состояние каждого члена семейства Уизли, и с болью подумал, что стрелка мистера Уизли до сих пор показывает на смертельную опасность. Но время было позднее. Миссис Уизли, наверное, спит и не следит за часами. Гарри похолодел, вспомнив, что Богарт у миссис Уизли принял вид ее мужа бездыханного и окровавленного, в съехавших на бок очках. Но мистер Уизли не умрет, он не может умереть. Дамблдор тем временем урился в буфете поблизости от Гарри и Рона. Наконец он извлек оттуда закопченный старый чайник и осторожно поставил на письменный стол. Поднял волшебную палочку и тихо сказал «Портус». Чайник задрожал, оделся странным голубым сиянием, а потом успокоился, черный как прежде. Дамблдор подошел к другому портрету, волшебнику с умным лицом и остроконечной бородкой. Этот был одет в цвета слизерина, серебряный и зеленый, и спал, по-видимому, так крепко, что не слышал Дамблдора, пытавшегося его разбудить. «Финиас! Финиас!» Люди на портретах перестали притворяться спящими. Они зашевелились в своих рамах, чтобы лучше видеть происходящее. Умный с бородкой клинышком по-прежнему изображал спячку, и некоторые тоже стали выкрикивать его имя. «Финиас! Финиас! Финиас!» Прикидываться дальше было невозможно. Он нарочито вздохнул и широко раскрыл глаза. «Кто звал? Надо, чтобы вы еще раз посетили свой другой портрет, Финиас», — сказал Дамблдор. «У меня новое сообщение». «Посетить мой другой портрет?» — скрипучим голосом сказал Финиас с притворным зевком. При этом взгляд его обежал комнату и остановился на Гарри. «Ну нет, Дамблдор, я сегодня ужасно устал». Что-то знакомое почудилось Гарри в его голосе. Где-то он его слышал, но вспомнить ему помешали другие портреты на стенах. Слова Финиаса вызвали бурю негодования. «Нарушение субординации, сэр!» — заревел дородный красноносый волшебник, потрясая кулаком. «Неисполнение приказа! Честь обязывает нас служить нынешнему главе Хогвартса!» — воскликнул дряхлый волшебник, в котором Гарри признал Армандо Диппета, предшественника Дамблдора. «Стыдно, Финиас! Внушите ему, Дамблдор!» — спросила остроглазая ведьма и подняла необыкновенно толстую волшебную палочку, смахивающую на трость. «Ну хорошо», — согласился волшебник по имени Финиас, глядя на ее палочку с некоторой опаской. «Хотя вполне возможно, что он уже ликвидировал мой портрет, так же, как разделался с большинством предков. Сириус знает, что не должен уничтожать ваш портрет», — сказал Дамблдор. И Гарри сразу вспомнил, где он слышал голос Финиаса. Этот голос шел из пустой рамы в его спальне на площади Грима. «Вы передадите ему, что Артур Уизли тяжело ранен, и что его жена, дети и Гарри Поттер скоро приедут к нему в дом. Вы поняли? Артур Уизли ранен, жена, дети и Гарри Поттер остановятся у него», — скучающим голосом повторил Финиас. «Да-да, хорошо». Он нырнул за раму портрета и скрылся из виду. В ту же секунду дверь кабинета открылась. Профессор МакГонагал вела Фреда, Джорджа и Джинни, встрепанных и ошарашенных в ночной одежде. «Гарри, что происходит?» — с испугом спросила Джинни. «Профессор МакГонагал говорит, ты видел, как ранили папу. Ваш отец был ранен при выполнении задания для Ордена Феникса», — опередил его Дамблдор. «Его доставили в клинику магических недугов и травм, в больницу Святого Мунга. Я отправляю вас в дом Сириуса, это ближе к больнице, чем нора. Там вы встретитесь с матерью». «Как мы доберемся туда?» — спросил Фред. Сейчас он был не похож на себя. «Летучим порохом?» «Нет», — сказал Дамблдор, — «сейчас это небезопасно. За сетью ведется слежка. Вы отправитесь через портал». Он показал на невыразительный старый чайник, стоявший на столе. «Мы ждем сообщения от Финиаса Найджелуса. Прежде чем отправить вас, я хочу убедиться, что путь свободен». Посреди кабинета на миг вспыхнуло пламя. От него оставалось золотое перо, медленно опускающееся на пол. «Это предупреждение Фоукса», — сказал Дамблдор, поймав его на лету. «Профессор Амбридж узнает, что у вас нет в спальнях. Минерва, идите, отвлекайте ее. Придумайте что угодно». В развивающемся халате МакГонагал устремилась к двери. «Он сказал, что будет рад», — раздался
скучающий голос за спиной Дамблдора. Волшебник Финиас снова появился у себя на фоне слизеринского знамени. У моего праправнука всегда был странный вкус по части гостей. «Тогда войдите сюда», — обратился Дамблдор к Гарри и всем Уизли, быстро, пока не появились провожатые. Они сгрудились возле его стола. «Вы все уже пользовались порталом?» Они кивнули, и каждый протянул руку к закопченному чайнику. «Хорошо, на счет 3. Раз, два». Все случилось в одно мгновение. Раньше, чем Дамблдор произнес 3. Гарри посмотрел на него. Они были совсем рядом, и ясные голубые глаза Дамблдора остановились на его лице. Все, ребят, было очень интересно, мы будем читать завтра. Всем пока-пока, продолжение через 2 секунды. Всем добрый вечер, ставьте лайки, подписывайтесь. Мы продолжаем читать книгу Гарри Поттер и Орден Феникса, наша 5-я книга. Остановились мы на 22 главе, продолжаем ее читать. Больница Святого Мунга. Сразу же шрам на лбу обожгло страшной болью, словно открылась старая рана, и неожиданная беспричинная ненависть вспыхнула в его душе, такая лютая, что больше всего на свете ему захотелось броситься на этого человека, вцепиться в него зубами, терзать. 3. Гарри ощутил сильный толчок пониже пупа. Пол ушел из-под ног, рука намертво прилипла к чайнику. И стукаясь друг от друга, увлекаемые чайником, все 5 понеслись куда-то в вихре красок и шуме ветра. Прочь отсюда, отродье, предавшее свою кровь. Это правда, что ваш отец умирает? Вон, рявкнул другой голос. Гарри вскочил на ноги и огляделся. Они прибыли на кухню в цокольном этаже дома, 12 на площади Грима. Единственными источниками света были камин и оплывающая свеча, освещавшие объедки чьего-то ужина. К двери в прихожую убегал Кикимер. Перед тем, как скрыться, он злобно оглянулся на них и поддернул набедренную повязку, а к ним уже спешил встревоженный Сириус. Он был небрит и в дневной одежде. От него пахло перегаром, как от наземникуса. Что случилось? Он потянул руку и помог Джинни встать. Финиас Найджелус сказал, что Артур Уизли тяжело ранен. «Спроси у Гарри», — сказал Фред. «Да, и я хочу услышать», — сказал Джордж. Близнецы и Джинни повернулись к нему. Шаги Кикимера на лестнице стихли. «Это было», — заговорил Гарри. Им рассказывать оказалось еще труднее, чем Дамблдор и МакГонагал. «У меня было вроде видения». Он рассказал все, что видел, но изменил рассказ так, если бы он наблюдал за нападением змеи со стороны, а не смотрел на это ее глазами. Рон, по-прежнему белый, как простыня, глянул на него, но ничего не сказал. Когда Гарри кончил, Фред, Джордж и Джинни продолжили молча смотреть на него. Он не понимал, мерещится это ему или нет, но в их глазах он прочел осуждение. Ну, если он виноват в том, что был свидетелем нападения, хорошо хоть не сказал, что был при этом внутри змеи. Фред повернулся к Сириусу. «Мама здесь? Она, может быть, еще ничего не знает. Важно было переправить вас до того, как вмешается Амбридж. А сейчас, я думаю, Дамблдор даст ей знать». «Нам надо сейчас же в больницу Святого Мунга», — сказала Джинни. Она оглянулась на близнецов, оба еще в пижамах. «Сириус, одолжишь нам плащи или что-нибудь?» «Подождите, нельзя мчаться в больницу», — сказал он. «Нет, нам надо, и мы пойдем», — уперся Фред. «Это наш отец». «А как вы объясните, откуда узнали про несчастье, если больница даже жене еще не сообщила?» «Какая разница?» — вскинулся Джордж. «Такая», — сердито ответил Сириус. «Мы не хотим привлекать внимание к тому, что у Гарри видение, и он видит вещи, которые происходят за сотни миль. Вы представляете, какие выводы сделает из этого министерство?» Фред и Джордж смотрели на него так, будто им плевать на любые выводы министерства. Рон был бледен и молчал. Джинни сказала: «Нам мог кто-то другой сказать, не обязательно Гарри». «Кто, например?» – обозлился Сириус. «Слушайте, ваш отец пострадал, выполняя задание Ордена. Обстоятельства и без того подозрительные. Не хватало еще, чтобы дети узнали об этом через минуту после происшествия. Это может серьезно повредить Ордену». «Плевать нам на ваш дурацкий Орден!» – вскрикнул Фред. «Наш отец умирает. О чем мы тут говорим?» – заорал Джордж. «Ваш отец знал, на что идет, и он не поблагодарит вас, если вы навредите Ордену», – с таким же жаром ответил Сириус. «Вот как обстоит дело. Вот почему вы не в Ордене. Вы не понимаете, есть дело, ради которого стоит умереть».
«Тебе легко говорить тут сидя», – взревел Фред. «Не вижу, чтобы ты рисковал своей шкурой». Лицо Сириуса, и прежде бледное, стало пепельным. Казалось, он готов ударить Фреда, но когда он заговорил, голос его был предельно спокоен. «Я знаю, это тяжело, но сейчас мы должны вести себя так, будто нам еще ничего не известно. Должны сидеть тихо, по крайней мере, пока нет известий от вашей матери». Фреда и Джорджа это не успокоило. Джинни подошла к ближайшему креслу и села. Гарри посмотрел на Рона. Тот сделал непонятное движение. Не то кивнул, не то поджал плечами, и оба они сели одновременно. Близнецы еще минуту жгли глазами Сириуса, но потом уселись по бокам от Джинни. «Ну и хорошо», – с облегчением сказал Сириус. Давайте теперь выпьем, пока ждем акцию. Сливочное, сами знаете, что нельзя называть». С этими словами он поднял волшебную палочку, и из кладовой вылетело полдюжины бутылок. Они заскользили по столу, раскидав остатки хозяйского ужина, и аккуратно остановились по одной перед каждым. Пили молча, только потрескивали поленья в камине, да изредка стучала по столу поставленная бутылка. Гарри взял бутылку просто для того, чтобы чем-то занять руки. Чувство вины жгло его, разрывало нутро. Если бы не он, они не сидели бы здесь, спокойно спали бы в своих постелях, и бесполезно было убеждать себя, что не поднимем он тревогу, мистера Уизли не скоро бы нашли. Некуда было деться от жуткой мысли, что он же сам и напал на их отца. «Не дури, у тебя не змеиные зубы», — говорил он себе, пытаясь успокоиться, но бутылка все равно дрожала у него в руке. «Ты лежал на кровати, ты ни на кого не нападал». «Но тогда что случилось в кабинете Дамблдора?» – спрашивал он себя. «Ведь и на него хотел наброситься». Он опустил бутылку чуть резче, чем хотел, и навалился на стол. Никто не обратил на это внимания, а затем в воздухе вспыхнуло пламя, осветив грязные тарелки перед ними. Все вскрикнули. На стол шлепнулся пергаментный свиток, а вслед за ним опустилось золотое перо из хвоста Феникса. «Фоукс!» – воскликнул Сириус и схватил пергамент. «Почерк не Дамблдора. Это, наверное, от вашей матери. Держи». Он сунул письмо Джорджу, тот развернул его и вслух прочитал. «Отец еще жив. Я отправляюсь в больницу. Оставайтесь на месте. Как только смогу, извещу вас, мама». Джордж обвел взглядом стол. «Еще жив?» – медленно проговорил он. Это надо понимать так, что не было нужды договаривать до конца. Для Гарри эта фраза из письма тоже прозвучала так, что мистер Уизли одной ногой в могиле. Рон по-прежнему без кровинки в лице смотрел на письмо, не отрываясь, будто ожидал услышать от него слова утешения. Фред выхватил пергамент у Джорджа и прочел про себя, а потом посмотрел на Гарри. Рука, державшая бутылку, тряслась, и Гарри сжал ее покрепче, чтобы унять дрожь. Никогда еще ночь не тянулась для него так долго. В какой-то момент Сириус, без особой убежденности в голосе, предложил всем лечь спать. Но отвращение на лицах Уизли было достаточно ясным ответом. Сидели за столом по большей части молча, смотрели, как фитилек свечи все ниже опускается над расплавленным воском, изредка подносили бутылку ко рту, изредка кто-то спрашивал время, или вслух гадал, что сейчас происходит в больнице, или пытался успокоить других, говоря, что если бы были плохие новости, они бы знали. Миссис Уизли давно уже там. Фред задремал, свесив голову на плечо. Джинни калачиком свернулась в кресле, но ее глаза были открыты. Гарри видел в них отражение огня. Рон сидел, опустив лицо на ладони. Спал или нет, понять было нельзя. Гарри и Сириус время от времени обменивались взглядами. Непрошенные свидетели семейного горя ждали. В 10 минут шестого дверь распахнулась, и в кухню вошла миссис Уизли. Она была бледна, но когда все повернулись к ней, а Гарри, Фред и Рон привстали, слабо улыбнулась. «Он поправится», — сказала она усталым голосом. «Попозже пойдем навестим его. Сейчас с ним сидит Билл. Утром он не пойдет на работу». Фред упал в кресло и закрыл лицо руками. Джордж и Джинни бросились к матери и обняли ее. Рон неуверенно засмеялся и разом опорожнил бутылку. «Завтрак!» – весело и громко объявил Сириус и вскочил на ноги. «Где этот проклятый эльф, Кикимер?» «Кикимер!» Но Кикимер не откликнулся на зов. «Ладно, без тебя обойдемся». Он пересчитал гостей. «Итак, завтрак на 7. Яичница с беконом, чай, тосты».
Гарри кинулся помогать у плиты. Он не хотел смущать обрадованных Уизли и страшился минуты, когда миссис Уизли попросит рассказать о его видении. Но едва он вынул тарелки из буфета, миссис Уизли отняла их и заключила его в объятия. «Не представляю, что было бы, если бы не ты, Гарри», – тихо сказала она. «Не знаю, через сколько часов его нашли бы, и было бы уже поздно. Он жив благодаря тебе». А Дамблдор сочинил правдоподобную историю для объяснения, почему Артур оказался там. Не представляешь, какие нас ждали бы неприятности. Вспомни беднягу Стерджиса. Гарри мучительно было выслушивать слова благодарности, но, к счастью, она пустила его и стала благодарить Сириуса за то, что приютил на ночь детей. Сириус ответил, что рад был оказаться полезным и надеется, что они поживут у него, пока мистер Уизли в больнице. «Сириус, я так тебе признательна. Они хотели бы тут побыть, ближе к больнице, значит, наверное, останемся и на Рождество. Чем больше нас, тем веселее». Сириус так искренне обрадовался этому, что она просияла. Она надела фартук и занялась завтраком. «Сириус», – тихо сказал Гарри, не в силах терпеть дальше. «Можно тебя на 2 слова? Прямо сейчас?» Он ушел в темную кладовку, и Сириус за ним. Без всяких предисловий Гарри подробно рассказал крестному о своем видении, не умолчав и о том, что сам был змеей, напавшей на мистера Уизли. Когда он остановился, чтобы перевести дух, Сириус спросил: «Ты сказал об этом Дамблдору?» «Ну да, но он не объяснил, что это значит. Теперь он мне вообще ничего не говорит. Уверен, он сказал бы тебе, если были бы причины для тревоги», – успокоил его Сириус. «И это еще не все», – вполголоса сказал Гарри. «Сириус, по-моему, я схожу с ума. У него в кабинете прямо перед тем, как отправиться через портал, я на секунду опять подумал, что я змея. Почувствовал себя змеей, и шрам обожгло, когда посмотрел на Дамблдора. Сириус, я захотел броситься на него». Гарри видел только край его лица, остальное терялось в тени. «Должно быть последствия твоего видения и больше ничего», – сказал Сириус. «Ты вспомнил сон, или как его там назвать, и...» «Нет, не то», – Гарри затряс головой. «Во мне как будто что-то поднялось, как будто змея сидела у меня внутри. Тебе надо выспаться, позавтракаешь, потом отправляйся наверх спать, а после обеда навестишь с ними Артура. У тебя был шок, Гарри. Ты обвиняешь себя в том, что только наблюдал. И счастье, что наблюдал, иначе Артур мог погибнуть. Перестань себя мучить». Он хлопнул Гарри по плечу и вышел из кладовки. Гарри остался стоять в темноте. Утро. Все, кроме Гарри, проспали. Он поднялся в комнату, где они с Роном ночевали в последней неделе лета. Но если Рон сразу забрался в постель и через минуту уснул, то Гарри продолжал сидеть, одетый, привалившись к металлическим прутьям кровати. Он нарочно сохранял неудобную позу, чтобы не задремать. Боялся, что во сне опять станет змеей, а проснувшись, обнаружит, что искусал Рона или прополз по дому и напал на кого-то еще. Когда Рон проснулся, Гарри сделал вид, что тоже хорошо выспался. Во время обеда прибыли их чемоданы из Хогвартса. Теперь можно было одеться маглами и пойти в больницу Святого Мунга. Все, кроме Гарри, были счастливы и болтали без передышки, пока переодевались в фуфайки и джинсы. Провожать их в больницу явились Тонкс и Грозный Глаз. Ребята встретили их радостными криками, смеялись над котелком Грюма, лихо надвинутым на бровь, чтобы скрыть волшебный глаз, и на полном серьезе уверяли его, что в метро гораздо менее заметной будет Тонкс, которая снова обзавелась короткими ярко-розовыми волосами. Тонкс очень интересовалась видением Гарри, хотя обсуждать эту историю он не имел ни малейшего желания. «У тебя в роду не было ясновидящих?» – любопытствовала она в гремучем вагоне метро, мчавшем их в центр Лондона. «Нет», – сказал Гарри, оскорбленный этим вопросом, поскольку вспомнил профессора Трелони. «Нет», – задумчиво повторила Тонкс, – «хотя и в самом деле, ты ведь не предсказывал, то есть видел не будущее, а настоящее. Странно, правда, но полезно». Гарри не ответил. К счастью, подъехали к своей станции в самом сердце Лондона, и в общей суматохе Гарри ухитрился пропустить между собой и Тонкс, шедших впереди Фреда и Джорджа. Следом за ней они стали на эскалатор, а позади всех стучал деревянной ногой Грюм в нахлобученном котелке, держа за пазухой покалеченную руку с волшебной палочкой. У Гарри было такое ощущение, что спрятанный глаз пристально следит за ним, чтобы избежать новых вопросов о своем видении. Гарри спросил, где скрывается больница Святого Мунга. «Недалеко уже», – прохрипел Грюм, когда они вышли на морозный воздух. Перед ними была широкая улица, сплошь в магазинах, запруженная предрождественской толпой покупателей. Грюм подтолкнул Гарри вперед, а сам топал за ним по пятам. Гарри знал, что глаз
под надвинутой шляпой вращается сейчас во всех направлениях. Нелегко было найти хорошее место для больницы. В косом переулке тесно, а под землю упрятать как министерство не годится, для здоровья вредно. В конце концов удалось приобрести здесь здание. Расчет таков, что хворовые волшебники смогут приходить и уходить незаметно, смешавшись с толпой. Он схватил Гарри за плечо, чтобы их не разделила стая покупателей, ринувшихся к магазину, набитому электрическими штуковинами. «Пришли», — сказал он минуту спустя. Они стояли перед старым кирпичным универмагом. Чист и Лозоход Лимитед. Дом был запущенный, невзрачный в витринах. Несколько облупленных манекенов в съехавших париках и нарядах лет 10, как вышедших из моды. На пыльных дверях большие вывески. «Закрыто на ремонт». Гарри отчетливо услышал, как крупная женщина, увешанная пластиковыми пакетами, сказала спутнице: «Вечно у них закрыто». «Сюда», — сказала Тонкс, показывая их в витрине, где стоял одинокий и очень уродливый манекен женского пола. Искусственные ресницы у нее отклеились, а из одежды был только зеленый нейлоновый фартучек. Все собрались вокруг Тонкс. Грюм снова подтолкнул Гарри в спину, чтобы он стал поближе, а Тонкс, глядя на манекен, наклонилась к витрине вплотную так, что от нее дыхание запотело стекло. «Стрем», — сказала она, — «мы к Артуру Уизли». Гарри подумал, какая нелепость рассчитывать, что манекен расслышит ее тихий голос сквозь стекло, когда на улице грохочут автобусы и галдит народ. Правда, тут же сообразил, что манекен вообще не слышит, а через секунду разинул рот от изумления. Манекен чуть заметно кивнул, поманил суставчатым пальцем, и Тонкс, схватив под руки Джинни и ее мать, вошла прямо в стекло и исчезла. За ними вошли Фред, Джордж и Рон. Гарри оглянулся на озабоченную толпу. Никто и головы не повернул в сторону безобразных витрин. Чист и Лозоход Лимитед. Никто не заметил, как 6 человек растворились в воздухе. «Иди», — шепнул Грюм. Снова подтолкнул Гарри в спину. И сквозь что-то похожее на холодную водяную завесу, сухие и тепленькие, они вошли внутрь. Ни безобразного манекена, ни самой витрины не было и в помине. Они очутились, судя по всему, в приемном отделении, где на шатких деревянных стульях сидели рядами волшебники и волшебницы. Иные, совершенно нормальные с виду, читали старые номера магического еженедельника. Иные с непритягательными уродствами вроде слоновьего хобота или лишней руки, торчащей из груди. Здесь едва ли было тише, чем на улице. Многие пациенты издавали очень оригинальные звуки. Колдунья с потным лицом, энергично обмахивавшая экземпляром ежедневного пророка в середине первого ряда, то и дело давала тонкий свисток, причем изо рта у нее шел пар. Неопрятный кудесник в углу при каждом движении брякал, как бубенчик, и голова его начинала трястись так, что остановить ее он мог, только схватив себя за уши. Между рядами сновали волшебники и волшебницы в лимонных халатах, задавали вопросы и делали записи в больничных отрывных блокнотах, как у Амбридж. На груди у них Гарри увидел вышитую эмблему, скрещенная волшебная палочка и кость. «Это доктора?» – тихо спросил он у Рона. «Доктора?» – изумился тот. «Ты про этих чокнутых магов, которые режут людей?» «Не, это целители». «Сюда!» – позвала миссис Уизли под возобновившийся бряканье кудесника в углу, и они встали с ней в очередь к пухлой блондинке, волшебнице, сидевшей за столом с табличкой справки. Стена позади нее была увешана объявлениями и плакатами типа «Чистый котел не даст превратиться вашему зелью в яд», «Самолечение – это самообольщение». И еще висел большой портрет волшебницы с длинными серебряными локонами, под ними подпись «Дайлис Дервент, целитель больницы Святого Мунга, 1722-1741 год, директор школы чародейства и волшебства Хогвартс, 1741-1768 год». Дайлис присматривалась к гостям Артура Уизли и как будто пересчитывала их. Когда Гарри поймал ее взгляд, она чуть заметно подмигнула и ушла за раму. Тем временем в голове очереди молодой волшебник отплясывал на месте странную джигу и ежесекундно, вскрикивая от боли, пытался объяснить характер своего недуга блондинке за столом. «Эти туфли, ой, их дал мне брат, уй, они грызут мне, ай, ноги, взгляните, они, наверное, заколдованы, мама, сними их!» Он прыгал с ноги на ногу, словно танцевал на раскаленных углях.
туфли, кажется, не мешают читать?» – раздраженно спросила блондинка, указывая на большое объявление слева от стола. «Вам нужно в недуге от заклятий. 5-й этаж. Видите поэтажный указатель? Следующий». Молодой отковылял в сторону, посетители Уизли продвинулись на шаг, и Гарри смог прочесть указатель. Травмы от рукотворных предметов. 1-й этаж. Взрыв котла, обратное срабатывание волшебной палочки, поломка метлы и прочее. Ранения от живых существ. 2-й этаж. Укусы, ужаления, ожоги, застрявшие шипы и прочее. Волшебные вирусы. 3-й этаж. Инфекционные заболевания, как то драконья оспа, болезнь исчезновения, грибковая золотуха и прочее. Отравление растениями и зельями. 4-й этаж. Сыпь, рвота, неудержимый смех и прочее. Недуги от заклятий. 5-й этаж. Наговор, несовместимый с жизнью, порча, неправильно наложенные чары и прочее. Буфет для посетителей и больничная лавка. 6-й этаж. Если вы не знаете, куда обратиться, не в состоянии нормально говорить или не помните, зачем пришли, наша привет-ведьма с удовольствием вам поможет. Теперь к столу подошел старый, сгорбленный волшебник со слуховой трубкой. «Я к Бродерику Боуду», – просипел он. 49-я палата, но боюсь, вы напрасно потратите время. Он в полном затмении, все еще воображает себя чайником. Следующий. Измученный волшебник крепко держал свою маленькую дочь за щиколотку, и она вилась у него над головой, хлопая громадными оперенными крыльями, проросшими прямо сквозь комбинезончик. 5-й этаж, равнодушно сказала блондинка, не задавая вопросов, и он ушел через двойную дверь недалеко от стола, держа дочь как воздушный шарик. Следующий. Миссис Уизли подошла к столу. «Здравствуйте», — сказала она, — «моего мужа Артура Уизли утром должны были перевести в другую палату. Вы не сможете...» «Артур Уизли?» Блондинка провела пальцем по длинному списку. «Да, 2-й этаж, 2-я дверь справа, палата Дайлеулинг». «Спасибо, пошли, ребята». Они прошли через двойную дверь, затем по узкому коридору, увешанному портретами знаменитых целителей и освещенному хрустальными шарами, полными свечи, плавающими под потолком наподобие гигантских мыльных пузырей. Из дверей по сторонам выходили и входили в палаты волшебники и волшебницы в светло-зеленых халатах. Из одной двери потек желтый, дурно пахнущий газ. Время от времени оттуда доносились приглушенное подвывание и стоны. Они поднялись по лестнице и вошли в отделение для раненых магическими существами. На 2-й двери справа была табличка «Опасно. Палата Дайлеулинг. Серьезные укусы». Под ней карточка в латунном держателе. И на карточке от руки надпись «Дежурный целитель Гиппократ Сметрик. Целитель-стажер Август Сепсис». «Молли, мы подождем снаружи», — сказала Тонкс. Мистеру Уизли ни к чему так много гостей разом. Сначала родные. Грозный глаз одобрительно буркнул и прислонился спиной к стене коридора. Вращая волшебным глазом во все стороны, Гарри тоже попятился, но миссис Уизли поймала его и втолкнула в дверь со словами: «Не глупи, Гарри, Артур хочет тебя поблагодарить». Палата была маленькая и невзрачная, с одним узким окошком наверху в стене, напротив двери. Больше света давала грозь хрустальных шаров под потолком в центре. Стены в дубовых поленьях, на одной портрет довольно свирепого волшебника с подписью «Уркхард Ракплук, изобретатель кишечно-опорожнительного заклятия». Тут было всего 3 больных. Мистер Уизли занимал койку в дальнем конце возле окошка. Гарри с облегчением увидел, что он полусидит, опершись на несколько подушек, и читает ежедневный пророк под единственным лучом солнечного света, падавшим как раз на его кровать. Он оторвался от газеты и, увидев, кто к нему идет, весело заулыбался. «Привет», — сказал он, отбросив газету. «Молли, Билл только что ушел, ему надо на службу, но обещал заглянуть к нам попозже». «К вам попозже. Ну как ты, Артур?» Миссис Уизли наклонилась, поцеловала его в щеку, и озабоченно посмотрела на его лицо. «Вид у тебя еще не важный». «Отлично себя чувствую», — бодро ответил он и протянул здоровую руку, чтобы обнять Джинни. «Если бы сняли повязки, я бы домой пошел». «А почему не снимают?» — спросил Фред. «Когда снимая, кровь идет со страшной силой», — весело объяснил мистер Уизли и протянул руку за волшебной палочкой, лежавшей на тумбочке. Он взмахнул ей, и появилось 6 стульев. Видимо, в зубах у этой змеи был довольно необычный яд, не дает закрыться ранам, но они уверены, что найдут противоядие, а пока что велят каждый час принимать
крововосполняющее зелье. А вот сосед-бедняга. Он понизил голос и кивнул на кровать напротив, где лежал мужчина с болезненным зеленоватым лицом и глядел в потолок. Его покусал оборотень. От этого нет средств. «Оборотень?» – с тревогой переспросила миссис Уизли. «А ничего, что он в общей палате? Разве его не должны изолировать?» «До полнолуния еще 2 недели», – тихо напомнил ей мистер Уизли. «Сегодня они с ним беседовали, целители, пытались убедить его, что он сможет вести почти нормальную жизнь. Я сказал ему, без имен, конечно, что лично знаю оборотня, милейший человек и прекрасно справляется в такой же ситуации». «И что он ответил?» – спросил Гарри. «Что если не заткнусь, буду 2-й раз укушен», – с грустью сказал мистер Уизли. «А та вон женщина, он показал на 3-ю занятую кровать у самой двери. Не признается, кто ее укусил, и мы подозреваем, что она могла держать недозволенное существо. Так или иначе, оно отхватило у нее изрядную часть ноги. Очень неприятный запах, когда меняют повязку». «Так ты расскажешь нам, что случилось?» – спросил Фред, придвигая свой стул к кровати. «Но вы уже знаете, правда?» Мистер Уизли со значением улыбнулся Гарри. «Все очень просто. Я устал за день, задремал на дежурстве. Подкралась ко мне и укусила. В пророке уже есть об этом». Фред показал на брошенную отцом газету. «Нет, конечно», – сказал мистер Уизли с улыбкой, в которой сквозила легкая горечь. «Министерство не желает доводить до сведения публики, что здоровенная гнусная змея». «Артур», предостерегла его миссис Уизли. «Добралась до меня», – поспешно закончил он, но Гарри почувствовал, что хотел он сказать совсем другое. «Где же ты был, когда это случилось?» – спросил Джордж. «Это мое дело», – отрезал отец, слегка улыбнувшись. Он схватил ежедневный пророк, развернул его и сказал: «Когда вы пришли, я как раз читал об аресте Уилли Уидершинса. Оказывается, это летняя история с извергающими унитазами его рук дело. Однажды его заклятие дало осечку, унитаз взорвался, его нашли без сознания. Среди осколков с головы до ног в... Когда ты говоришь, что был на дежурстве, тихо перебил его Фред, ты чем был занят?» «Ты слышал отца?» – прошептала миссис Уизли. «Здесь мы это не обсуждаем. Так что там с Уиндерсоном, Артур, не спрашивайте меня, как он от обвинения по туалетному делу... Не спрашивайте меня, как, но от обвинения по туалетному делу он отвертелся», – хмуро сказал мистер Уизли. «Нетрудно догадаться, что кое-кого подмазали». «Ты охранял его?» – тихо спросил Джордж. «Оружие, за которым охотится сам знаешь кто?» «Замолчи, Джордж!» – прикрикнула мать. Словом, продолжил мистер Уизли, повысив голос. На этот раз Уилли поймали на продаже кусающихся дверных ручек, и теперь он вряд ли выпутается. В газете пишут, что 2 маглов лишились пальцев и помещены сюда для восстановления костей и изменения памяти. Подумать только, маглы у святого Мунга. Интересно, в какой они палате?» Он оглянулся, словно ожидая увидеть таблички с фамилиями. «Гарри, ты вроде говорил, что у сам знаешь кого есть змея?» – спросил Фред, глядя при этом на отца. «Как он отреагирует?» «Большая? Ты видел ее в ту ночь, когда он вернулся, верно?» «Довольно об этом», – рассердилась миссис Уизли. «Грозный глаз и Тонкс ждут в коридоре. Артур и хотят тебя видеть. А вы, ребята, постойте снаружи, потом зайдете попрощаться. Ну?» Они высыпали в коридор, грозный глаз и Тонкс вошли в палату и закрыли за собой дверь. Фред поднял брови. «Прекрасно», – сказал он и полез в карманы. «Пожалуйста, можете нам ничего не говорить?» «Эти ищешь», – сказал Джордж, демонстрируя что-то похожее на пучок шнуров телесного цвета. «Читаешь мои мысли?» – ухмыльнулся Фред. «Поглядим, наложил ли святой Мунга заклятие недосягаемости на двери палат». Вдвоем они распутали пучок, отделили один от другого 5 удлинителей ушей и раздали остальным. Гарри заколебался, брать ли? «Бери, Гарри, ты спас папе жизнь. Кто-кто, а уж ты имеешь право послушать». Невольно улыбнувшись, Гарри взял шнур и засунул в конец в ухо, как близнецы. «Ну, двигайтесь», – шепнул Фред. Шнуры телесного цвета, извиваясь, как длинные тонкие червяки, поползли под дверь. Сначала Гарри ничего не слышал, а потом даже вздрогнул от неожиданности. Шепот Тонкс звучал как явственно, как будто она стояла рядом. Обыскали все вокруг, но змею не нашли, будто исчезла после того, как напала на тебя, Артур. Но ты знаешь, кто не мог ведь рассчитывать, что
она туда проберется, правда? Думаю, он послал ее на разведку, прорычал Грюм. До сих пор ему ничего не удалось, так ведь? Нет, думаю, он хочет получить представление о том, с чем имеет дело. И если бы не Артур, эта гадина успела бы как следует оглядеться. Значит, Поттер говорит, что все видел? Да, отозвался мистер Уизли. Голос его звучал напряженно. Знаете, Дамблдор почти ожидал, что Гарри увидит нечто подобное. И есть что-то странное в парне. Мы все это знаем. Когда я утром говорила с Дамблдором, он, по-моему, тревожился за Гарри, прошептала миссис Уизли. Еще бы не тревожился, проворчал Грюм. Малый видит глазами, сами знаете, чьей змеи. Сам он, очевидно, не понимает, что это может значить. Но если вы знаете, кто овладел им... Гарри выдернул удлинители своего уха. Сердце у него бешено колотилось. В голову бросилась кровь. Он оглянулся на ребят. Все смотрели на него. Шнуры по-прежнему вставлены в уши, а в глазах страх. Вот мы и дочитали очередную главу. Ставьте лайки, подписывайтесь. Следующая глава 23. Рождество в изоляторе. Всем пока-пока.